вечер. Вы смотрите информационную программу по день на телеканале ЛОД. В студии Светлана Попова. На календаре 30 августа, вторник. И сегодня в выпуске. Качественная питьевая вода для кременчан. Бесплатная помощь населению от государственных правозащитников Луганщины. Белокуракинский район лишился одной школы. Посол Японии в Украине Шагики Суми посетил открытие Кременской водопроводно-насосной станции. В рамках программы развития ООН правительство Японии выделило более 6 миллионов гривен на восстановление и ремонт станции. Что было сделано за счет выделенных денег и какие работы еще предстоит сделать, узнавал наш корреспондент Владислав Кровец. Около 20 тысяч жителей Кременной теперь смогут получать регулярно качественную воду. В рамках программы развития ООН правительство Японии профинансировало ремонт и восстановление водопроводно-насосной станции города. Устаревшая кабельная продукция, из-за которой мы постоянно станцию останавливали, ремонтировали кабель. Второй основной момент, который нас очень сильно интересовал, это насосное оборудование, электрооборудование, значит, замена ячеек электрических, то есть, чтобы полностью, стабильно, стопроцентно иметь э, круглосуточную работу нашей станции. По словам заместителя председателя Луганской облгосадминистрации, данный проект не единственный в области. И параллельно создаются дополнительные проекты по восстановлению инфраструктуры Луганщины. Водоснабжение значит, не ремонтировалось некоторых, на некоторых участках с конца 19 Века. Вот, поэтому тоже очень серьезная проблема. Ведем переговоры, вот, готовятся проекты. Э, в принципе, ну, правительство Японии готово финансировать более масштабные проекты. На ремонт Кременской водопроводной насосной станции было выделено более 6 миллионов гривен. Однако подрядчик смог сэкономить часть суммы. Остаток денег потратили на капитальный ремонт здания. Владислав Кревец, Илья Трофимов, поди Бесплатно помочь населению берутся государственные правозащитники Луганщины. Оказывать правовую поддержку будут в специально созданных бюро от Северодонецкого центра по предоставлению вторичной правовой помощи. В области таких будет 12. Открытие первого бюро состоялось сегодня в Кременной. С какими вопросами туда смогут обращаться люди, расскажет Дарья Расторгуева-Куценко. Кременское бюро правовой помощи уже принимает своих первых клиентов. Здесь бесплатно проконсультируют и окажут юридическое сопровождение в гражданских и административных вопросах. Обратиться за поддержкой сюда могут социально незащищенные украинцы. Бюро правовой допомоги будет наближивать возможность отримать бесплатную Допомогу правову. В державній установі не тільки теоретичну допомогу на рівні консультації або роз'яснення змісту норм окремих законодавства, але й можна буде отримати допомогу в складанні процесуальних певних документів і отримати допомогу безкоштовного адвоката. Сьогодні у нас офіційне перше відкриття. А вже вчора позавчора к нам приходили люди. Кожен раз удивляються, киде коли платіть. Ми говоримо це безплатна правова допомога. в Кримінському районі. проживає более 40 тисяч крімчан і майже 15 тисяч. 000... переселенцев. Платная правовая помощь по карману далеко не каждому. Появление бюро – положительное событие не только для населения, но и для районного руководства. Бюро правовой допомоги на территории Кременского района нам очень необходимо. Мы развантажим свои, скажем так, установы, которые также затрачают час для того, чтобы разъяснить, надать консультацию. А так люди будут приходить сюда. До сегодня бесплатную правовую помощь кременчане могли получить только в Северодонецком центре или во время На виїзних консультацій дуже багато людей було на прийомі. В нас навіть з Скримінського району, коли ми виїжджали в села. Але, на жаль, до центру за цей період звідси звернулося тільки 9 осіб. Я сподіваюся, що відкриття бюро правової допомоги в регіонах збільшить потік населення. Нет собственного адвоката, требуя адвоката за счет государства. Такими словами своих посетителей встречает бюро правовой помощи. В ближайшее время по области заработает еще 11 подобных бюро, два из которых находятся на линии разграничения. В Горске и городе счастье. Дарья Расторгуева, Куценко, Александр Буряк, Кодея. Быть или не быть в Конопляновской школе. В Белокуракина состоялась внеочередная сессия районного совета, на которой рассматривался вопрос о закрытии Конопляновской школы или о продолжении ее работы, но за средства местного бюджета. Напомню, что согласно постановлению Кабинета министров, школы, в которых обучается менее 25 человек, должны будут либо закрыты, либо содержаться за средства районного бюджета. А в Конопляновскую школу должны пойти учиться менее 10 детей. Тему продолжит Елена Зверхановская. Позиция родителей и учителей школу оставить и найти средства в местном бюджете для ее финансирования еще на год. За это время в планах директора школы получить статус учебного заведения национальных меньшин, так как дети в ней обучаются на русском языке. Дайте шанс нашей территории спасти свою маленькую школу. Мы приложим для этого все усилия. Вплоть до, до, до прямого обращения к президенту Украины Петру Алексеевичу Порошину. Категорически против возгласа Канапляновской школы, против обучения на украинском языке. Это считаем нарушением всех прав. Прав наших детей. После долгих дебатов и обсуждений депутаты приступили к голосованию за закрытие Конопляновской школы. Диденко. Против. Коваленко. За. Казачок. Против. Позволяем. Да. Однако решение принято не было, так как не хватило одного голоса. После перерыва депутаты, вернувшись в зал заседаний, приняли решение вынести этот вопрос на повторное голосование. 1 сентября уже через два дня, а с закрытием школы возникает ряд вопросов, которые необходимо решить в кратчайшие сроки. Это подвоз детей в соседнюю школу и трудоустройство учителей Конопляновской школы. Так все, э, питание вы решили. Э, 14, 14 голосами проголосовано за Призупинення діяльності цієї школи, семеро депутатів були проти, один утримався. Яке подальше завдання стосовно вирішення проблеми? Ну, по-перше, вже вирішили питання тимчасово з придбанням автобусу? Звичайно, ми вже продумуємо. Про те, що треба працевлаштувати тих вчителів, які залишаються на сьогоднішній день без роботи. Це насамперед буде мабуть Дем'янівська школа, куди будуть підвозитися діти. Звичайно, будемо приймати рішення про працевлаштування, але стовідсотково всі ті, хто зараз працює в школі, вони будуть. Решение принято. Работа школы приостановлена. И дети 1 сентября пойдут учиться в соседнее село. Елена Зверхановская, Юрий Ромасюк, ПОДИИ. И это не вся информация, подготовленная командой ПОДИИ. Далее в выпуске. Чиновники-сепаратисты фейковой ДНР отжали предприятие у крупнейшей торговой компании мира. Для маленьких северодончан открыли две детские площадки. Луганчане покорили Гаверлу. Псевдодепутаты фейковой ЛНР два месяца не могут посчитать себе стоимость куриной тушки. Чиновники-сепаратисты Донецкого недогосударства отжали предприятие у крупнейшей торговой компании мира. Вне ДНР похвастались неизвестным количеством отдыхающих на морских курортах. Подробно об этом в нашем традиционном обзоре. В Луганской псевдореспублике зарплат нет, пенсий нет, дорог и моста тоже нет. Есть только гениальная недоидея. Итак, на традиционной еженедельной раздаче нагоняев террорист Плотницкий решил снова затронуть важные для себя темы – куриные тушки, потроха и огуски. Этот вопрос не до всем составом. Псевдопрокуратура, так называемые силовики и главарь всея ЛНР разбирают уже два месяца, какая себестоимость курицы. Именно для этого они собираются, для этого приглашают своих карманных журналистов и возможно именно этот страшный вопрос вынесут на референдум потому что террорист плотницкий себестоимость курицы пообещал помнить всегда у нас себестоимость курицы как считается я же видел расчеты которые идут. считается все в целом то есть а потом все внутренности убираются то есть пупки там желудки сердце и так далее лапы обрезаются они отдельно разве не продаются у нас опять кто-то хочет все таки остановить я не оставлю этот вопрос. Мимоходом главарь Сия вспомнил о том, что обещанный мост в районе завода Пархоменко в Луганске так и не появился. Приказал псевдоглаве города Пилавову строить в долг. И тут же террористу Плотницкому пришла очередная недоидея. Дороги нужно не ремонтировать, а залить цементом. На Ровеньки направление Ровеньков сейчас состояние состоянии неудовлетворительное. Неудовлетворительное? Да. Но а что вы ямоч, ямочным, ямочным ремонтом там нет возможности выполнить. Там нужно только сплошными картами. А если нет финансирования, то что пускай так и останавливается, что? А у нас разве реконов нет? Разве у нас в самом худшем варианте нет цемента? Чиновники сепаратисты фейковой ДНР достигли максимального уровня мародерства и присвоили себе предприятие у одной из крупнейших торговых компаний мира. Об этом пишет Остров. Боевики отжали Каракубское хлебоприемное предприятие, которое находится в Старобешевском районе. Оно принадлежит торговой компании Noble Group, глобальному поставщику сельхозпродукции, штаб-квартира которого расположена в Гонконге. Эта группа работает в 40 странах мира. Самозваная власть считает, что администрация частного акционерного общество самоустранилось. Правда, даже если хозяева какого-либо предприятия находятся на оккупированной территории и не выезжали, оккупанты все равно заберут у людей бизнес. Такая у них русско-духовная традиция. Террорист Захарченко уже приказал установить свою временную недоадминистрацию на караковском хлебоприемном предприятии. В Донецком недогосударстве похвастались неизвестным количеством отдыхающих на морских курортах. Недодепутат Ненародного совета ДНР Андрей Мирошниченко был воодушевлен тем фактом, что спрос на курортный отдых в Приазовье вырос по сравнению с прошлым годом. Об этом пишет информатор. Точную цифру чиновник-сепаратист назвать не смог, потому как не знает, но с полной уверенностью заявляет, что отдыхающих втрое больше. Более реалистично настроен российский блогер Илья Варламов, который посетил по популярный курорт Седова. Фотографии разрушенного Седова он выложил в сеть. Итак, инфраструктура города разрушена. Местные жители переоборудуют сараем, курятники, чердаки и веранды для отдыхающих. Естественно, без удобств. Часть санаториев, которые были законсервированы последние 10 лет, Теперь работает. Аварийное здание принимает людей за 600 рублей в сутки. В номерах по три кровати, вода в душе, по расписанию. Стоимость путевки в безопасный для жизни санаторий 11 800 российских рублей с человека на 10 дней. Сумма заоблачная для обычного человека. В комментариях люди описывают этот курорт. Так, совковый отдых, совковый сервис, отдых в зоне отчуждения, Приднестровье-2 и так далее. А донецкие недоминистры не устают гордиться тем, что с таким усердием разрушают. В Луганской области еще один бывший работник так называемой налоговой инспекции Фейковой ЛНР добровольно отказался от деятельности в пользу псевдореспублики и обратился в Службу безопасности Украины по программе ⁇ Тебя ждут дома ⁇ В настоящее время мужчина дает показания о своей деятельности и сотрудничает со следствием. Если проверка подтвердит, что он не участвовал в боевых действиях и пытках, его освободят от уголовной ответственности, и он сможет свободно жить и трудиться на украинской земле дорого там за квартиру и за коммунальные услуги, проезд дорогой и цены дорогие. Отношения? Отношения, мягко говоря, недоброжелательные. Поэтому по совету друзей решил возвращаться домой. Все-таки дом есть дом. Пообещали помочь с работой. С отдельных, потому что побывал в раскаиваюсь. Я советую всем сомневающимся возвращаться назад, те, кто уехал. Новые детские площадки в Северодонецке. На этот раз еще две. Одну установили на территории Свято-Христа Рождественского собора, вторую в одном из жилых кварталов Мрия. Открытие площадок видела Анастасия Волкова. На две детские площадки с каруселями, качелями и горками в Северодонецке стало больше. Их установили на территории Святого Христа Рождественского Собора и возле МЖК «Мрия-1». На территории собора детскую площадку осветили. Бывается моя заветная мечта, которую я вынашивал на протяжении трех с половиной лет, когда я прибыл в город Северодонецк, когда... Я увидел такую прекрасную территорию, которая имеется возле нашего кафедрального собора. Я увидел место, на котором должно было быть детская площадка. И вот через исполнение этого времени Господь осуществил мою мечту установили детские площадки за деньги городского бюджета. Для этого депутаты Северодонецкого горсовета приняли программу по благоустройству на общую сумму 500 тысяч гривен. Мы сегодня устанавливаем площадки в тех местах, где этих площадок раньше не было, где их потребности, об их потребности говорят жители города и о чем подтверждают депутаты городского совета в рамках программы планируется установка еще пяти детских площадок. Родители говорят, что теперь появляются места, где можно интересно проводить время с детьми. Здесь нет машин. Мы давно ждали такую площадку, чтобы мы могли сесть, хоть немножко расслабиться, чтобы дети под машину не бросались. А в общем, мы очень рады, что есть такая площадка. У нас же очень много деток, и мы любим очень свой двор. Видите, какой у нас красивый. Следующие детские уголки планируют открыть в ближайшие дни. Анастасия Волкова, Николай Разниченко, Пудии. И к новостям спорта. Луганчане в который раз покорили Гаверлу. На днях делегация Луганского регионального центра по физической культуре и спорту инвалидов «Инваспорт», которая состояла преимущественно из людей с нарушениями слуха, вернулась из Ивано-Франковской области. Целью поездки стало покорение высочайшей вершины Украины – Гаверлы и празднование таким образом 25-й годовщины независимости страны. Причем восхождение на Гаверлу в государственные праздники стало традицией центра «Инваспорт». Группа состояла из 10 человек. Основная наша задача вот этой акции была, прежде всего, это, конечно же, спортивный принцип, поскольку это неплохой экзамен для ребят, которые занимаются у нас в группе здоровья. Хотелось показать ребятам, как живут в Западной Украине, посмотреть, пообщаться с людьми, зарядиться вот под тем патриотическим духом во время подъема на Гаверлу, поскольку э, в такие дни, как День Конституции и День Независимости, Гаверла собирает очень много людей э, со всех уголков страны. Там человек 500-600 было, наверное, в этот день поднялись на гору вместе с нами. Таким был этот день на Луганщине. И напоследок о погоде на 31 августа. В Луганской области преимущественно облачная погода. Ночью местами небольшой дождь, днем кратковременный дождь, местами гроза, шквалы. Ветер юго-восточный с переходом днем на северный 7-12 метров в секунду. При шквалах порывы до 15-20 метров в секунду. Температура воздуха ночью 12-17 градусов со знаком плюс, днем 23-28 градусов тепла. В Северодонецке температура воздуха ночью плюс 14-16 градусов, днем 24-26 градусов тепла. В Луганске температура Воздуха ночью 15-17 градусов тепла. Дню плюс 25-27 градусов. Если вы стали свидетелем какого-либо происшествия или столкнулись с социальной проблемой, звоните к нам в редакцию по телефону 050-328-86-44. На этом все. Самая свежая информация о событиях в Луганской области на сайте LOT.LGUA и в новостях Радио Пульс. Хорошего вам вечера и увидимся на телеканале ЛОТ.